Всем привет, ребята. Короче, такая у нас погода. Ветер сильный. Опять. Сегодня ночью он только усиливается. Но пока что непонятно. Он будет тут оттуда. Прям с юга лить. Не знаю, ребят, как тут по прогнозам, но завтра обещают ветер 20 метров в секунду опять. А потом вообще в четверг похолодает днем до плюс 9. Не знаю, но пока что сейчас у нас облачно. Облака. Все идет опять оттуда, с запада. В принципе, так снимать нечего. Опять же, завтра буду снимать шторм. Ветер штормовой. Ну, давайте, ребят. На это все. Всем пока-пока.